Скажи, в твоей линии, сегодняшнего поединка в комментариях. Скажу, сегодня мы провели первую половину очень плохо в защите. Пропустили очень много очков, 47 очков. Во второй половине мы получили установки на игру. Мы начали играть в защите. Мы пропустили 35, вроде бы, за вторую половину. Я думаю, в защите мы начали справляться. Ну, чуть не хватило в концовочке сопереживал последние два эпизода игровых? Вот. Вообще, как считаешь, за счет чего? За счет физики э, Томаса? Ну, или... вроде бы в защите до конца упираемся, упираемся, но в какой-то посл последний момент, вот, не знаю. Okay. Спасибо ну, большое. Вопрос, это уже... Ну, Шикарный что матч получился. Я думаю, что тут э, надо признать, что по эмоциям, по динамике, по всему. Это очень хороший матч получился. Жалко, что мы проиграли, имели шанс в конце. Было время. Вот. Ну, хороший матч получился. Поздравляю. команду Черкас. Поздравляю свою команду с хорошей игрой. Мы проигрывали на второй четверти. 12 очков, по-моему, и смогли вернуть свои позиции и показали довольно-таки неплохой баскетбол. Почему они показали 40 минут, это другой вопрос, мы будем разбираться. Последнюю атаку вы доверяли тому, -то, кто должен Райан Пирсон. Установка. Ну, вот моя, это мое мнение, что э, Черкасов, могу объяснить, играли смену, он остался против маленького игрока, задача была дать ему мяч. Он очень хорошо играет и в один в один. И в данной ситуации надо было решать. Поверьте мне, что я не хотел бы этого трехочковая. Если мы не в первом движении выполнили мою установку, то во втором движении. Вот. Поэтому так получилось. Спасибо, матч, Андрей сегодняшнего Была как бы вообще нелегкая игра. Мы играли с хорошей командой. Как бы, ну, по всем показателям, по-моему, как бы игра была равна. Достойны были и они, и мы как бы, победы, но концовка сложилась как бы для нас более удачно. Поэтому абсолютно равная, как бы, наверное, игра. Это мои впечатления. Супер, что мы выиграли. Прокомментируй последние пару атак в этом матче последнюю, может быть, атаку спереди? Ну, последнюю атаку как бы мы готовились, как бы сделали смену, как сказал тренер, и <говор> они не смогли ничего сделать. Чарльз поставил блокшот. Все, победа. Okay. Спасибо. Я Вица Арсич, главный тренер по скейтбольному клубу Черкасский Я Является ваш комментарий о этом матче. Ну, поздравляю команду по с победами. Мы выиграли хорошего суперника. Донес била очень важна игра, думајам што може да било легче вигра, би, би и, и минут, фол, не, не да ве играте если биде фокусирани на своја работа и работелите 40 минути, но последната част ќе взели многу дурни фоли, не можам да се сказам просто фолиле толку каде не ја не зашто зали се ранши, поэтому игра концовки снова става интересна, но не тошно биле да ве играте ранши э, uh, покантируется, пожалуйста, игру Чарца Томаса. В этом матче он показал, наверное, лучший на процент своей реализации за сезон, но все таки стал героем поединка. Ну что тут комментировать? Я сказал два дня назад, вся команда уже знает, как устроено наше нападение, очень много сил для да, того, чтобы ему было справлено. Ему не было кое-как играть, но это другим игрокам больше по самсу что бы играли. Если бы Лучше пресоли тројчкови се Било било лешче да играт, но у них ја воспитува играков така што би не думале толку с... колку очко забили. Просто должен бит полезен за команду. но раз определяе определяет, кто будет бросать и сколько очков у кого едно Если одного три игрока, нормално што и кто други бил само и он должен забить очков. Спасибо большое,